21 века. А какая нужна паста? Вообще со звуковыми щетками вопрос по-другому стоит. Нужна ли вообще зубная паста? Ответ глобально. Эти щетки могут чистить без зубной пасты. Потому что они чистят за счет эффекта кавитации. Зубная паста, как и порошок, чистит за счет абразивного эффекта. Грубо говоря, чем больше там твердых частиц, тем больше они очистят эмаль. Но и повредят эмаль тоже больше. Идете. Покажи ляпу, посажите свою большую ляпу.